Вновь золотая осень, явится точно срок. Поутру 8:30 вновь зазвенит звонок. Здравствуй, учитель, здравствуй, ты посмотри вокруг. Видишь ты, сколько глазастых сразу притихло вдруг. Будут опять под диктовки, 6 падежей опять. Будут без остановки дни за окошко мелькать. Смена уйдет, продленка, дома тетради ждут. Эх, как ни старайся, все не хватает суток, часов, минут. Должен иметь ответы ты на любой вопрос. Юных друзей секреты должен хранить всерьез. Ты же большой и умный, если устал, не в счет. Только потом уж как тебе трудно, каждый из нас поймет. Сам не заметишь ты, скоро ты проводишь их путь в дремлющей тихой школе. Может, дремнешь чуть-чуть? Ты оглянись украдкой, чей там к стеклу прирос. Плотно прижатый, чуть коробатый, новый курносый нос. Придет осенняя пора, и дней пройдет немного, и вновь соберется детвора у школьного порога. Придет осенняя пора, нам скажут: заходите, ведь вы, ребята, 5-й класс, чего же вы стоите? Да мы пойдем уже без вас, и вы уж нас простите, и на прощание скажем еще раз: спасибо вам, учитель.